Мила сейчас гуляла, мы сейчас гуляли все с собаками. Она сейчас боится сюда заходить, потому что тут что? Побег. Тут побег. Тут это, банда орудует. Банда орудует, она боится, она не хочет заходить к ним. Мила тоже просится, отпустите меня лучше на улицу. Ну, банда нашла маму. Мама от них убегает, а они молоко хотят. О, все, поймали. Рони за мной бегает, как всегда. Эй, собакен. Вот как-то так, вот как-то так. Побег, побег.